посылочка из Китая. И будет у нас такая распаковка. Здесь у нас должен находиться брелок от автосигнализации Tomahawk 9030. Давайте посмотрим, откроем и посмотрим, насколько хорошо упакован и как он выглядит. Этот брелок заказал у меня мой друг. Решили попробовать из Китая сделать такой заказ. Я нашел на сайте AliExpress достаточно такого серьезного продавца, который торгует вот этими брелками для сигнализации. У него не только есть брелки, но и чехлы на него, всякие дополнительные микросхемы, дисплеи, то есть куча всего. Так. Ну, это первый плюс, то что очень хорошо запакован брелок. Дошел он до города Челябинска ровно за 2 недели. Все это время трек номер заказа отслеживался. Так, ну вот мы и получаем наш брелочек. Оригинальный брелок, точно такой же, как и который идет с сигнализацией для автомобиля. Он даже поближе сейчас покажу. Вот она, защитная пленочка. Она приклеена, видно, что она с завода так приклеена. Здесь идет типа такой голограммы. Tomahawk. Частота, на которой работает этот брелок, и, соответственно, какие батарейки используются. Так, что у нас внутри? Ну да, все идентично. То есть год выпуска, когда выпущен был. Соответственно, месяц тоже выпуска вот здесь видно. Ну вот такой вот брелок. Цена брелков на автомобильной сигнализации варьируется в России на такие от 1300 до 2000 рублей. В Китае он стоит примерно 1000 рублей. Ссылочку я оставлю на этого продавца. Заходите, ознакомьтесь, кому интересно. Заказывайте, там у него очень большой выбор на разнообразные сигнализации. То есть, и говорю, и чехлы, и запасные дисплеи. То есть, можете там у кого что, там вдруг, не дай бог, там треснул дисплей, заказали да поменяли. Кстати, вот сейчас вот нажимаю тут кнопочки, прям клацают так хорошо, отзывчиво, без всякого проваливания лишнего. Слышите, да? Ну вот такой мини-обзор, точнее даже не обзор, а распаковка брелка для сигнализации Tomahawk 9030. Всем спасибо, кто посмотрел этот ролик, подписывайтесь на мой канал и до новых встреч.